Связист ТВ. Узнай новости первым. Красавица, спортсменка и юная надежда кстовского самбо. Арина Храпова родом из Астрахани. Пару лет назад она приехала в Кстово на новогодние каникулы и влюбилась в город. Хрупкая на первый взгляд девочка на тот момент уже несколько лет серьезно занималась дзюдо. Ее не испугали нижегородские холода, ведь она всегда мечтала о том, чтобы зимой снега было больше. Сейчас Арина – надежда Кстовской академии Олимпийского резерва. Она неоднократная победительница первенств России. Но недавно новоиспеченная кстовчанка привезла из Хорватии золото первенства Европы. Наш тебе традиционное ура. Как это было? Эмоции были непонятные, странные, было страшно вначале. Но потом первую схватку, вторая схватка прошла. Уже более-менее привыкла, появилась больше уверенности. И на финальную схватку, хоть она была тяжелая, выходила более уверенно. И это им помогало. Не думала, выиграю я или проиграю, я думала о том, что нужно выходить и бороться. Тренер говорит о том, что тебя посещает иногда некая неуверенность в себе, то есть какие-то поединки ты можешь провести блестящее начало и закончить, но не очень хорошо. Правда ли это и как ты с этим справляешься? Правда, не знаю, почему так происходит. Обычно уверенность придает тренер. И в начале схватки я тоже в финале на Европе начала проигрывать, но как только я встретилась взглядом с тренером, то я уже поняла, что он рядом, что он помогает мне, и начала уже нагонять все упущенное, все проигранное. 3 твоих коронных броска. Прямо сейчас назови. Задняя, подсечки и подхват. Почему именно они? С этими бросками можно создать много комбинаций. Насколько я знаю, ты у нас родилась в Астрахани. И каково это променять жаркий южный край на, в общем-то, не самый знойный нижегородский? Но на самом деле я сюда ехала, зная то, что тут большая перспектива, то, что тренировки, то, что есть возможности побеждать, потому что для меня на тот момент, и на этот момент тренировки играют немалую роль в моей жизни. Нет родителей рядом. Все те, кого я знаю, все друзья, они не со мной. Это трудно просто взять и уехать, бросив все в другой город. Но ты не жалеешь об этом? Нет, не жалею. Коллектив у нас достаточно хороший, дружелюбный. И мне тут все нравится, меня тут все устраивает. Никогда тебе не говорили: бросай самбо, занимайся танцами, занимайся женскими видами спорта? С самого детства я больше общалась с пацанами там, тут. То есть какие-то передрячки вступала. Вот. И папа говорит: давай я тебя отведу на айкидо куда-нибудь. Вот. И он привел меня в зал дзюдо привел. Мама, наверное, думала, что шутил. Но она была сначала против, она запрещала первое время, но потом, когда поняла, что это бесполезно, что даже несмотря на любые гулянки, я пойду на тренировку. Как ты относишься к тому, чтобы наши спортсмены выступали под нейтральным флагом? Россия – это великая страна, и каждый спортсмен, я считаю, должен выступать под нашим флагом. Какое желание ты бы хотела загадать на Новый год? Счастье в семье. Наверное, только это можно желать. Ко мне приедет бабушка с дедушкой, то есть этот Новый год будет с семьей. Он будет счастливым. Он будет счастливым. Помимо новогодних хлопот, Арину ожидают хлопоты спортивные. В ближайшее время спортсменка выступит в первенстве ПФО. Впрочем, номинально, как действующая победительница международных соревнований. Это выступление подготовит юное спортивное дарование к первенству России в Новосибирске. Оно пройдет в феврале следующего года. Евгений Мельников, Андрей Ерастов, Связист ТВ.